Ты ж это ты! Кроев закроется! Вчера ехала в маршрутке и наступала всем на ноги. Я то еще пытла. Случай у девяти Мама! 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 Прошло три часа. Металлопластиковые окна валина. А сейчас представьте себе лесник, который пришел на курсы по повышению квалификации. Здравствуйте! Давайте начнем с простого. А? А с какой стороны растет мох? Ой, вы знаете, это очень спорный вопрос. Мне дедушка рассказывала, что во времена Великой Отечественной войны был такой себе мог предатель, и он зачастую переходил со стороны на сторону. Еще есть от Еврей. Это как? А он растет в корме с Ну ладно, давайте чуть попроще. Как отличить ежа от ежихи? Тюда, это очень просто. Берете, короче, пять самогонок туки туки в ногу. Если открывает и радуется, значит он. Я поняла. Если открывает и орёт, значит она. Ну, так это же понятно. <плодисменты> Мы вам перезвоним. <плодисменты> Иванка, вообще ты проиграла. Давай мне сюда три писа. Три писа. Три писа. Три писа. Три Девки, реально уже по три писа Ну что ж, мы с знаю, что скоро в Малицком узнали, взявится новая полиция. Давайте посмотрим. Итак, в регистрационном центре новой полиции. Так, так убери. берем. Есть. Yeah. Чувак, который имитирует звуки. Мэйк-мэйк. Я извиняюсь. Так, спал! Спал! Ты Да. Я вообще мама Саша так и бери. Хотела <говорит> знать, моя дитина поступила. Вин не вас берет. <говорит> <говорит>